Доброго вам воскресного дня, дорогие во Христе братья и сестры. Не так давно мы с вами взяли цикл бесед по православной аскетике, борьбе со страстями и с грехами. Немножко говорили о помыслах, откуда они берутся, о страстях, как с ними бороться. Говорили о том, что страсти делятся на несколько частей. Говорили о страсти чревообъедения. Ну и как раз вот очень актуально нам в великом посту, который, в принципе, ставит цель борьбы со страстями, поговорить и о других страстях, пороках. И сегодня мы с вами поговорим о грехе любодеяния, то есть о грехе блуда. Но, ну, к сожалению, в наше время это очень распространенный порог. Многие люди даже до конца не понимают позицию церкви. Да? И говорят а так, ну подумаешь, там, да, там вот есть там Люди живут вне брака, да, никому не мешают, никого не убивают, да, вроде бы ничего плохого никому внешне не делают. Это их проблема, это их как бы, отношение к жизни, и здесь мы не имеем права, как говорится, на это как-то отрицательно реагировать. Да, почему церковь так уже прилепилась, да, привязалась к целомудрию, там, помешана на чистоте, э, и зачем это все нужно? И вот мы на эту тему сегодня постараемся поговорить. В первом послании евангелиста Иоанна написано, что грех есть беззаконие. Почему церковь говорит о том, что вне брака плотские отношения – это грех? Все в том, что, понимаете, ну, для того, чтобы был порядок, понятно, что должен быть определенный закон. Любое государство, любое государство, как мы прекрасно понимаем, немыслимо без Конституции, то есть без каких-то определенных правил, которые регулируют жизнь между людьми. И эти правила нам нужно соблюдать. Иначе наступит хаос, наступит анархия, ну и от этого это очень много как экономических, финансовых, так и в первую очередь духовных проблем в обществе. Да, это, вот этот закон, это вроде, знаете, как, вот, как вот инженерного проекта, когда строят какое-либо сооружение. Если идет строительство дома, да, то перед тем, как начать строить, естественно, очень важно правильно все просчитать и сделать хороший проект. И мы прекрасно понимаем, что если в проекте допущены серьезные ошибки, то потом в дальнейшем очень большая вероятность, что этот дом развалится. Также и есть евангельский закон, да, который нам дан самим Господом, который является для нас очень важным важным обстоятельством для правильного направления духовной жизни. Апостол Павел в первом послании к Коринфянам говорит, что не обманывайтесь, ни блудники, ни идолослужители, ни прелюбодеи, ни молоки, ни молжеложники в Царстве Божие не наследуют. И знаете, вот в настоящее время многие по социальным опросам, да, многие психологи обращают внимание на то, что как раз-таки пары, которых люди начали жить до брака, намного чаще распадаются, чем те пары, которые хранили до брака целомудрие. Церковь, она не против половых отношений, но чтобы эти отношения были нормальные, да, и чтобы они были законные. Как говорят богословы, что половая связь супругов дается им в награду за их воздержание и любовь друг к другу. Они просто превращаются в естественное употребление и удовлетворение каких-то своих потребностей. Недаром есть такое выражение, что муж и жена – это плоть едина. Тем более, вот интересно еще апостол Павел в этом же первом послании к Коринфянам 6 главе говорит, что совокупившийся с блудницей становится одно тело с ней. В чем же суть? И только лишь в конце 19 века появилось новое такое учение, научное учение о телегонии, о передаче э, наследственности через гены. А суть этого учения состоит в том, что, ну понятно, что в каждом человеке да, есть, говорится, ДНК. То есть определенные наши генетические особенности, которые влияют на наш характер, на наше мировоззрение и, самое главное, на формирование наших будущих детей. Да. И обращено внимание на то, что вот эта ДНК, да, это наша генетическая особенность, она формируется в зависимости от образа жизни человека. И если человек ведет аморальный образ жизни, то все это закладывается в его наследственность и потом, конечно, дает ну, отрицательный плод. Ну, как один из примеров, ни для кого не секрет, что, к сожалению, очень часто да, дети аморальных людей, те самых алкоголиков, также потом идут, к сожалению, по стопам родителей. Да? И вот воспитатели в домах, интернатах, да, могут подтвердить, что как тяжело, да, иногда может даже невозможно вот этих детей оградить от этой беды, да. Вот вроде бы ребенка изъяли, да, из того аморального общества. Он нормально учится, нормально питается, плохих примеров нету, а потом он вырастает и начинает идти по стопам родителям. Как будто он как бы запрограммировал на это, как будто его тянет. А вот как раз-таки здесь вступает в роль, вот это, как говорится, вот, ну, плохая наследственность. Кстати говоря, вот, ну, с чего, как правило, начинается грех блуда? Во-первых, это, конечно, от нашего невоздержания да? От сытной пищи, да, от винопития, ну, вино горячит кровь. Да. Вот, недаром известно, что, допустим, большинство так называемых ну, изнасилований совершается на почве алкогольного опьянения. Да. Когда человек, вот, недаром, помните, мы с вами говорили о том, что страсти не взаимосвязаны, что чревообъедение объединение порождает блуд. Да, и, то есть, оказывается, бороться с этим грехом нужно как? Молитвой и воздержанием. Чем ну, более как раз-таки вот сейчас, когда идет время вот великого поста. И, конечно, блуд появляется от нехранения сердца. Да? То есть, когда человек в наше время очень много этой беды, этой заразы, да? увлекается картинками не... Подобаешь его содержание разной информации, которой, к сожалению, сейчас очень много. Да, телевизор включишь и там показывает все, как говорится, что еще лет 20 назад было немыслимо. Да. вот Что интересно, что Гитлер э, в завоеванных странах э, распространял порнографию, распространял аборты. Да, и пропагандировал всячески, что много детей это не нужно, это тяжело для матери, это вредно. А в Германии все это было запрещено и наоборот поощрялось чадородие. Большая беда заключается в том, что в наше время нам пытаются внушить что разные грехи против плоти это нормально, да, там однополые браки сейчас уже появились, да? инцесты, да? даже рассматриваться возможность браков между человеками и животными, да? это нас не должно прещать и не должно соблазнять. К сожалению, что только сейчас не услышишь в средствах массовой информации и плохо, когда грех становится законом или становится нормой. Но мы должны помнить о том, что и в Содоме был Лот, и в Риме были христиане, которые среди всеобщего разврата жили святой жизнью. Поэтому, дорогие братья и сестры, для того, чтобы успешно бороться с грехом блуда и разврата, нужно, во-первых, конечно, сократить или в идеале вообще прекратить интересоваться вредными источниками информации, не фиксировать внимание на разных легкомысленных объектах и изменить отношение к соблазнам. Вот святой Феофан Затворник, допустим, давал такую рекомендацию что для мужчин, что смотри на красивых женщин очами детей. Да, то есть вот маленькие дети, когда видят красивую женщину, у них же в голове не возникает плохих мыслей. Но, конечно, очень хорошо, если мы этому также будем учиться. Конечно, нужно обращать внимание на одежду нашу, да? обращать внимание на молитву. Потому что, когда наш ум почаще занят молитвой Иисусовой, то меньше разной нечистоты проходит к нам на ум. Ну и, конечно, надо исповедоваться, каяться в наших грехах и прегрешениях. И это будет помогать нам, нашу душу, а через это и тело держать в непорочности и в чистоте. И эти грехи не будут над нами давлеть. Желаю вам в этом Божьей помощи и ангела-хранителя.